Здравствуй, мой слушатель. Меня зовут Жека. Я с удовольствием озвучу ваш текст книги или статьи. Быть диктором – это моя профессия. Этим я занимаюсь уже более 10 лет. И мне это нравится. Мой голос представляет мастерская Звукоплюс. Приглашаю вас к сотрудничеству с нашей компанией. И вы будете только в плюсе. Ведь девиз нашей группы «Живи звучно и ярко». Озвучивайте ваши книги с нами. И повышайте интерес аудитории к вашему творчеству. Тем самым увеличивая свои доходы и узнаваемость.